Прошу, давайте перерываемся на хвилечку. Каким вы особисто бачите президента Украины? Вы же тоже Да, неожиданно. А, ну, а, я вижу будущего президента а, реформатором. И я считаю, что если этот человек сделает одну вещь, одну вещь, то он навсегда останется в истории Украины. Мне кажется, вот я как экономист считаю, что Следующий президент страны должен сделать в Украине дешевыми деньги. Я объясню эту, э, этот тезис. Он заключается в том, что учетная ставка, например, Соединенных Штатов Америки, э, Федеральной резервной системы 0,1% годовых, иногда даже 0. Учетная ставка э, Центрального банка Японии 0,1%. 1,1%. Учетная ставка Европейского центрального банка 1%. О чем это говорит? О том, что там дешевые деньги. То есть центральный банк, продающий свои деньги коммерческим банкам, делает их дешевыми. И тогда кредиты, которые получают э, население, юридические лица, тоже дешевыми. Представьте себе, если в Украине, вот я озвучил вам все эти цифры, в Украине учетная ставка сейчас минимальная 10,25% годовых. Но если эти деньги дойдут до населения, например, если мы хотим развивать строительство ипотечное кредитование, то это кредитование будет как минимум 20 процентов годовых. То есть нормальная семья не сможет себе и в будущем построить жилище, если мы ничего не сможем строить, не будет того локомотива, который разгонит украинскую экономику и позволит выйти из кризиса. Поэтому я считаю, что будущий президент обязан деньги сделать дешевыми. В принципе.